храбрость – штука непредсказуемая, а психи – народ надежный. Ты меня-то не пугай! Так, набит, ты нас обоих в могилу сведешь! Успокойся, чертова фертнастатер! Ты-то не психуй! Не сотрясай попусту воздух! Спокойно, девочка! Скарл! Скарл! Я все понял! А разве ты не сбегала от меня? Скарл! Тише, девочка! Тише! Отставить волнение! Нет, Скарл! Нет! Плохая Скарл! Они люди? Не, их можно есть. Чего? Сделать декакил? Как скажешь. Это моя земля. Все 60 газиллионов акров. Вот зараза. Мы вообще где? Похоже, выбираться отсюда придется с боем. Значит, в городе это считается смешным, да? Я тоже могу пошутить, выбив тебе все зубы! И все? Это твоя шутка? Ты смеешься над моей Скарл? Очень смешно! Знавал я одного такого шутника в драконской компании. А потом он словил копье в спину. Вешалка из него получилась что надо. Сынок, это Ноксус. Победитель получает все. Это будет им уроком. Хотели захватить мою землю. И что вышло? Как тебе мордой в грязь? Не волнуйся, Скарл. Мы вернемся, и ты их доешь. Упс. Похоже, я случайно забил тебя топором до смерти. И гость превращается в бездыханный труп. Это называется предсказуемый сценарий, Скарл. А я ведь предупреждал, что будет, если они полезут на мою землю. В следующий раз приноси больше барахла. Да, я психованный бандит верхом на ящерице, но это не мешает мне надрать пару задниц. Может, я слишком рьяно защищаю свою собственность. Хотя нет, я все верно делаю. А я ведь предупреждал. Забавно! Он умер прямо на границе между моей землей и моей землей! Заходи еще! Смотри, не ударься о дверь в ад! Ничему их жизнь не учит. А вот не надо было дразнить Собияку! Послужит им уроком! Мы здесь человеколюбию не учим! Отличная вышла груша для битья. Я когда наубиваюсь, так пить хочется. Самое доходчивое послание – море крови. А ведь когда-то быть психом было почетно. Тупым болванам тупая смерть. И он еще зовет себя демоном. Вот наглость. Я не любитель длинных речей. Но я рад, что он умолк. У этой девчушки все не как у людей. Точнее было, пока мы ее не прибили. Хвост вместо ног. Подумать только. Кажись, на ужин у нас змея. Это женщина-змея или змея-женщина? Странная она какая-то. Мертвая, но странная. Эй, корм для ящерицы. Ты где генеральствовал-то? Неплохой топор. Осталось научиться им владеть. Смерть от моей руки. Он хотел объединить Ноксус. Выходит, я теперь раскольник. Клет. Нет, лучше просто клет. Кому кледа?
здесь блистает клет! Скарл, тебя сегодня ждет плотный ужин. Девчушка-то мясистая. А говорят, что это я несу чушь. Пора завязывать с грибным соком. Могу поклясться, что у этой девчушки были щупальца. Прощай, пижон! Эй, пижон! У тебя плащик испачкался. Не знаю, кем он был, но он просто не затыкался. Я уважаю безумцев, но какой идиот станет перезаряжать пушку во время боя? Гибельный клинок! Ох, девчонка! Да Скарл ветры пускает опасней! Люблю смелых девчат! Нет, это не про нее, конечно! Просто к слову пришлось! Людей так просто убивать! Была в ней этакая талика безумия! А вот одежка никудышняя. Да, примерю, но потом. Отправляйся к героям Ноксуса! Так рушатся мечты городских девчонок. Мы уничтожили эту штуку. Вот проказница, весь двор изрыла. Королева чего? Да по сравнению с тобой даже Скарл кажется умной. Бедная ноксианская девчушка. Она мне почти понравилась. Почти. Допрыгалась девонька. Все скачет и скачет. Надоело. И сколько раз его убивать? Да знаю я. Слишком глупый, чтобы жить. Слишком тупой, чтобы умереть. Не советую его есть. Что-то тухлятиной попахивает. Ха, живым он нравился мне больше. Стратег? Да у птицы и то мозгов больше. Прославленный стратег. Ну и носись со своим титулом. Он будет ничего, если прожарить хорошенько. Уверен, он на вкус как курица. Конечно. Но хоть это его заткнет. Наконец-то! Тишина! Я сразу понял, что он брехун. Больно много болтал. Повидал я глупых нарядов с Карл. Но сделать плащ из ножей... Он превзошел всех! Еще один мертвый городской мальчуга. Ишь, чего вздумал! На мою землю хотел залезть. Будет уроком для всех этих проныр. Мы с тобой родня, но это не значит, что я не скормлю тебя, Скарл. Эй, родня, как тебе в гостях? Я и родню-то не слишком люблю. Прости, но на чай я тебя не оставлю. И где теперь вся твоя милота? Такой был милашка, пока я не оторвал твою мохнатую башку. Могу погоревать по поводу твоей смерти. А лучше потопчусь на твоем трупе! Такая милая зверушка. Паршивая, но милая. Бегу! Умри! Я убью тебя! Тебе конец! Я тебя выпотрошу! Я скажу что-нибудь утешительное, когда убью тебя! Я вырву твой хребет и сделаю из него чесалку для спины, потому что спина чешется! Очень чешется! Я выражаю себя в насилии! Кто тебя послал? Добро пожаловать в Ноксус! Это Ноксус! Ненавижу тебя! Не испытывай мое терпение! Вернись и дерись! За меня говорит мой топор! Думаешь, я устал? Клет никогда не устает! Я не понимаю по-хорошему! Твое время истекло! Меня не остановить! Видишь, Скарл, я справляюсь и без тебя! Я убью их всех!
Смотри, Скарл, мне не нужна помощь! Пропускаешь все веселье, Скарл! Я только разминаюсь! Я выбью из тебя всю дурь! Ты не пройдешь! Тебе здесь не рады! Ты таракан! И сейчас ты познакомишься с моей подошвой! В моем мозгу полно хорьков! Только спокойствие! Я не люблю делиться! Ах ты, горцующая гадина! Моя кровь — смесь мочи и уксуса! Я разорву тебе глотку и натяну на руки твои легкие! Ты еще пожалеешь, что ты не галлюцинация! Думаешь, я не слышал, как ты ржешь? Сейчас ты услышишь два звука! Звук удара и... Лорд-полковник, майор-центурион Клет никогда не бежит! Никогда! Я пришел сюда! А зачем я сюда пришел? А, неважно! В бой! Этот мир груб! Чтобы выжить, приходится быть жестоким! Разумный человек бы драпанул! Но я не драпаю! Никто не смеет указывать мне, что делать. Эта земля принадлежит мне! Победа — лишь вопрос времени. Скоро это пустынное небо разразится потоками крови и славного насилия. Я — жестокий инструмент своей собственной судьбы. Никто ничего тебе так просто не даст. Брать нужно самому. Невозможно? Нет такого слова в ноксианском. Вице-контр-зондер-адмиралом я стал не потому, что бегал от врага. Не нужна мне эта ящерица. Кледу и своих мозгов хватает. Мне ничего не нужно, кроме этого топора. И пушки. И шляпы. Почему все эти чужаки так далеко? Я знаю, что ящерица ничего не говорит, но я все равно ее слышу. Закрой пасть, ящерица! Заткнись! Хватит трепаться, мозговые барсуки! Что это было? Да не нужна мне эта Скар! Но и от нее бывает прок! Что? Бежать прямо к башне? Мне не нужна команда, чтобы начать командный бой! Конечно! Я прикончу их один! Ты мне не нужна, Скарл! Я сказал, что не собираюсь отступать! Мой проигрыш означает, я вернусь, и ты все равно умрешь, только чуть позже! Я знаю, что вы слушаете, мозговые хорьки! Я не сдамся! Перед вами, сэр, вице-адмирал Клет! И я чувствую запах победного попури. Первое, что понимаешь, когда становишься лейтенант-сержант-командором, полагаться можно только на себя. Скарл! Вернись, подруга! Скарл! Проклятье, Скарл! Я ненавижу ходить пешком. Я сержант-адмиралом стал не потому, что стоял на месте. Люди говорят, что у меня склонность к насилию. О, она увидит, она поймет. Она приползет назад, когда я превращу этих чужаков в кровавое пюре. Нет никого крепче Кледа. У меня кишки из камня, а в голове пламя. Притормози, я хоть кого-нибудь убью. А ну-ка, кыш с моего газона! Все они скоро сдохнут! Всю землю к леду! Вас сюда не звали! Еще раз стукнешь на мою землю, и тебе крышка! Хочешь, чтобы я вспорол тебе брюхо? Ты нарушаешь мое спокойствие! Беги давай! Скарл любит перекусывать на ходу! Помолчи! Я тут драться пытаюсь! Городские растяпы! Я Клет, а это Скарл. Готовься к смерти!
Сейчас я убью тебя и заберу твое барахло. Смотри-ка, Скарл, пора обедать. Понравился знак на входе? Нет? Это череп твоего дружка. Обращаясь ко мне, изволь стоять смирно! Выпотрошим этих чужаков! Почему они не отдают мне честь? Они должны отдавать честь! Быстро отдали мне честь! Тебе пришло мое приглашение? Нет? Потому что я его не отправлял! Навались! Вперед! Я припас для тебя приветственный подарок! Барсуки приказывают тебе умереть! Твоим гробом станет желудок этой ящерицы! Убьем их, Скарл! Сейчас спрыгну с ящерицы и навешаю тебе сапогом! Убьем их, пока они не убили нас! Убью тебя до смерти! Я прикончу всю твою семью! Мои мозги горят! Душа крепка, а ящерица хочет жрать. Это ты надо мной смеешься? Мне не понравился этот взгляд. Фас, ты не можешь взять то, что принадлежит мне. Ты на меня смотришь? А то я ж тебя убью сейчас. С вояками лучше не связываться. Своими действиями ты меня провоцируешь. Они хотели нарваться, они нарвались. Здорово! Своими действиями ты оправдываешь упреждающий ответный удар. Это моя земля. Только моя. В дикости и насилии ничего хорошего нет. Ну куда ж нынче без них? Ты что-то сказала? Или это опять голоса в голове? Мои земли укрощать нельзя. Пусть будут свободными и непокорными. Я-то всюду понемножку. Это такое местечко рядом с ниоткуда, и закрой пасть. Пушки для веселья, топор для работы. Грибы штука полезная. Без безумия и паранойи никак. Человека без оружия и слушать не стоит. А мне здесь нравится. Свобода, единение с природой. Можно туристов убивать. Они нас не ждут. Мне все мерещится, что ты говоришь. Ладно, это пройдет. Скарл, кончай заумствовать. Прикончим кого-нибудь для разминки. Хватит уже! А то незримые барсуки обидятся. Моя земля начинается под моими ногами, а заканчивается там, где не светит солнце. Чёртовы трусы, носись за ними. Ну, может, я и правда нарываюсь. В драку лучше влетать верхом. Дело говоришь, но как штурмануть обе базы сразу? Нет, точно говорю, я не поехавший. Я не поехавший. Как тут не быть параноиком? Ты сама меня вчера убить пыталась. Ясен пень, я хочу начистить им рожи. И этих завалим. В моей команде только ты. Я пришел отрезать кусок ноксианской мечты. И делиться им не собираюсь. Да что там их понимать? Поймай, свяжи и влепи клеймо. Я и в детстве был не подарок, а сейчас уж вообще атас. Красивее ноксианских равнин только хорошие трупы. Мы должны открыть границы для гостей. Это ж сколько добра можно будет у них забрать. Приняв лекарство, я дерусь получше. Нет! Тактики, стратегии — это все для городских. Пока в моих руках топор, никакие планы мне не нужны. Ага, ну мы сразу так и поняли. Я вообще общительный, но чем меньше болтаешь, тем дольше живешь. Готово, Скарл? В
наши дни без заскоков никуда. Готова ко всему? А то как же! Эй, я тебе не мистер! Я вице-адмирал Клет! Зуб даю! Мозговые хорьки нас подслушивают! Идем завалим этих чужаков! Больно они любопытные! В битве при Фолгрене я получил звание сержант-генерал-полковника! Да, вроде так! Эх, сперва надо уточнять, а потом уже убивать! Ветер в спину, кровь в лицо! Что может быть лучше? У тебя именины, Скарл! Давай испечем убийственный пирог! А мой сапог желает познакомиться с твоей задницей, и я буду рад устроить им пышную свадьбу! Тссс! Пришло время жестоких психов! Находим их, связываем и играем с ними в пиньяту! Проклятье, Скарл! Ты опять стащила мой грибной сок! Закончим убивать этих слюнтяев и, может, по тако? Да, тако. План таков. Убьем их, а потом спросим, кто их послал. Помнишь, как мы грабили Тревел, и тот генерал решил, что мы будем делить добычу? Офицеры умирают так же, как и все. Не бывает не моей земли. Есть земля, до которой у меня не дошли руки. То, что они в нашей команде, еще не значит, что им можно доверять. Они все здесь чужаки. Просто ту пятерку мы прикончим первой. Да, да, вторгайся в Ионию, говорила ты. Будет здорово, говорила ты. Здорово, как же! Да, напоминает ту осаду Руга. Куча людей тогда полегла. Да, была забава. У ворот Култалы на нас пытались вылить кипящее масло. Но мужество в масле не зажаришь. Знаю, знаю. Да перестанешь ты ныть хоть на минуту. Я прощенный храбрец. Я пирог с яблоками и злостью. Потому что кто-то пытается к нам подобраться. Ага, они умниками себя считают. Только сражения выигрывают не мозги. Мозги прилипают к сапогам. Да, только тебе я и доверяю. Да, я тоже об этом подумал. Варежку закрой, тупая ящерица. Да, ты галлюцинация. Да, я не знаю языка ящериц. Но это еще не значит, что я тебя не понимаю. Как всегда, все лучшие идеи твои. Нет, у меня проблемы, когда я не пью грибной сок. Я Клет, старший майор-командор первого легиона третьего сбора, дважды адмирал артиллерийской передовой бригады. И ты будешь меня уважать. Так хорошо болтали, и тут появились они, без приглашения! Ноксус был создан, чтобы обучать верных. Ты чё ноешь? Сожрала половину взвода! Хорош меня кусать! Не, тут как с атакой на Глорфт. Увидел в действии артиллерийский авангард, считай, видел все войско. Мне решать, где граница Ноксуса. Я люблю две вещи. Голубое небо и эту тупую ящерицу. Пришло время расширить владение. Небо — моя крыша, трава — моя койка, а эта ящерица — мой единственный друг. Голубое небо, зеленые луга. Ну как такой красотой делиться? О, а здесь красота! Радует, что все это мое! Но какое одиночество на такой прекрасной земле! Скарл! Вернись, подруга! Скарл! Да! Е-ху! О-ху!
Теперь им крышка! В следующий раз я тебя выпотрошу, а потом зажарю! Где ты была? Давай сюда, подруга! Самое время! Я знал, что ты вернешься! Так, Набит, люблю я эту ящерицу! Ох, как же я рад тебя видеть! Так велят барсуки! За мозговых хорьков! Я знал, что ты не оставишь меня, Скарл! На крючке! Как тебе мой поводок? Поймал! О, ты никуда не убежишь! Тебе не сбежать! Попробуй сбежать! Никуда ты не пойдешь! А ну, вернись! Как тебе мое гостеприимство? Думаешь, можешь сбежать? Сейчас ты узнаешь о боли все! Вернись! Я собираюсь проломить тебе черепушку! О как! Желаешь задержаться? Ой, на твоей шее сомкнулся капкан! Я! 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 Плохой! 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 Получай! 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 Топор! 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 Я! Их. Я! Ох! Взять их, Скарл! Яхо! Ип-ип! Уи! Ха! Хоп! Уха! Ву! Я! Хи-хи! Ха-ха! Не волнуйся! Голоса больше не приказывают мне тебя убить, но ты же все равно умрешь! Ты в курсе, что ты на моей земле? Думаю, я помогу тебе их убить, а потом убью тебя. Болтовня — штука скучная и бесполезная, и ты это подтверждаешь. Тебе что-то не нравится? Ну, тебе все равно скоро конец. Итак, когда конкретно ты собираешься убраться отсюда? Нет, сэр! Я не собираюсь убивать вас и скармливать свои ящерицы. Это просто слухи. О, пока не забыл. Какое у тебя звание? Убиваться боем? Что вообще за бред? Говоришь всем, что ты бог? Ха-ха! Да из тебя ножа-то толкового не вышло. Что-то в горле застряло? Какой-то ты невеселый. Может, ты из Ноксуса, но ноксианцем тебя не назовешь. Не шути с Ноксусом, браток. А ты мне нравишься. Насколько может нравиться трусливый лесной грибоед? А ты точно из Ноксуса? Как по мне, Иония твой дом родной. Смотри под ноги. Ты сейчас шляешься по моей земле. А ну, повтори. Быстро. Видишь, Скарл, они дерутся словами. Поэтому я и не люблю людей. Захлопни пасть. Тебя слушают барсуки. Я простой йордл, стоящий перед тобой и просящий завалить варежку! Ты ведь понимаешь, что это война! В бой! В бой! Навались! Я-ху! Я-ху! Со мной! Пленных не брать!
Эй! Мы еще не закончили! А ну быстро назад, ты! Разбасфурт, нермдобит! Таргнабит! Ах ты ж трусливое ведро с блохами! Серфлуфит, ты чего задумала? Я всегда знал, что ты трусиха! Я никогда тебя не прощу! Ты, блохастая снарфлазар! Ну и вали! Очень ты мне нужна! Только не снова! Нет, нет! Не туда! А ну вернись! Бой в другой стороне! Гасраф! Ах ты ж бестолковое животное! Ну, сейчас, давай! Дагнафразит! Раркфур! А ну вернись! Ах ты ж снокизитный брафлерер! Но флагер! Я не отступлю! Я никогда не отступаю! Никогда! Кисит! Ты куда это? Рано или поздно мы все равно до них доберемся! Дарфризит! Придется топать пешком! Предательница! Тилопит! Ну и ладно! Я сам их прикончу! Фразнаки! Я сам с ними разберусь! Мои глаза всегда открыты! Я не параноик, я просто готов ко всему. Всегда готов. Вечно кто-то пытается прошмыгнуть. Именно что пытается. Я знаю, что где-то здесь незваные гости. Эти проныры тут не прошмыгнут. Нет, сэр! Это моя собственность, и я глаз с нее не спущу. Эти шалопаи здесь не прошмыгнут. Мы на чеку. Когда каждый хочет твоей смерти, это уже не паранойя. Паранойя — это желание овладеть всей информацией. Но какая это паранойя, если самые жуткие страхи могут в любой момент стать явью? Паранойя — очередное глупое словечко в арсенале недоумков. Паранойя значит бдительность.